Эми стояла у выхода Си-14 в аэропорту Бостона. Ее руки крепко сжимали ручку старого чемодана, пережившего переезды, десятки собеседований и ночи разочарований. Пальцы побелели от напряжения, но больше всего для Эми значил билет в руках. Рейс 482, Бостон, Чикаго. Для остальных это была обычная посадочная карта, для нее последняя надежда. Несколько месяцев она искала работу, когда-то любила быть учителем и чувствовала себя на своем месте, но школа закрылась, а ее карьера рухнула в одно мгновение. Она ехала на последнее собеседование в частную школу, веря, что сможет доказать самой себе, что еще важна и способна подняться после падений. Когда Эми достала телефон, чтобы позвонить матери, вдруг раздался пронзительный детский крик. Рядом у стойки стоял мужчина с маленькой девочкой на руках. Ребенок бледнел, ее тело судорожно дергалось, а глаза были пустыми. Мужчина умолял о помощи. Они пропустили вчерашний рейс, у дочери важный медицинский прием. Эми почувствовала, как что-то внутри дрогнуло. Несмотря на страх потерять шанс на работу, она протянула билет. Девочка получила шанс на спасение. Мужчина со слезами в глазах положил в ее ладонь пластиковый браслет из больницы, символ новой жизни, которую она помогла сохранить. Эми вернулась домой в тишине и холоде, браслет прижимая к груди. Несколько дней она проводила в одиночестве, пока однажды в дверь не постучали. Мужчина стоял там с конвертом и букетом полевых цветов. Девочка теперь была в безопасности, а для Эми открылся новый путь — школа, где она могла снова учить детей, которым нужна забота и внимание. Первые дни были трудными, но постепенно дети раскрывались. Каждый их маленький успех приносил радость и надежду. Со временем Эми обрела не только работу, но и новую семью, а однажды ее заслуги и история добра были отмечены на Национальной образовательной конференции в Чикаго. Она держала браслет в руках и понимала, что порой одна бескорыстная помощь способна изменить жизнь не только другого человека, но и твою собственную. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.